Прием. Я пишу тебе, но адресат сказали на почте, затерян в снегах. В твой город не ходят давно поезда, и боинги тонут в густых облаках. Оборвана связь и потерян сигнал. Мосты перекрыты, шоссе занесло. Там ини на ветках и скользкий металл, там ветер шипит беспокойно и зло. Но знаешь, мой друг, всем тому вопреки я вижу тебя через ширму снегов. Я вижу окно, кисть замерзшей руки, движение губ в повторении слов. Твой взгляд изможденный, твой облик больной. На плечи накинутый ношеный твид. Но как мне спасти тебя, если стеной великой китайской твой холод стоит? Ты помнишь, ты знаешь, как пахнет весна цветущими вишнями, свежей листвой, капель и стучит и мешает нам спать, щекочет волнением в клетке грудной. Той девушкой, что украдет поцелуй насмешливо рыжий, ворвется в дома. Ты хочешь тебя? Так бери, не пасуй. Хватай с неба солнце и прямо в карман клади его смело. Беги во весь дух, запутавшись в кедах и длинных шнурках. Я здесь. За снегами я рядом, мой друг. Окликни меня, удержи за рукав. Мы так далеки, что застрянут слова. А нужно всего лишь привет и спаси. Ты в цепи из льдинок себя заковал. Захлопнул все двери, весну не впустил. Но бьется под снегом бесстрашный родник. Зажженная спичка сильнее, чем тьма. Уйдут, разлетятся снежинками дни. Не вечно печаль, и не вечно зима.